Вообще шикардос даже. Чисто мужской коллектив на природе. Особо людей тоже нету. Рыбачим, болтаем, кайфуем. Природа просто благодать, а? Согласен. Али Бутаев, ты вообще работать сегодня собираешься? Подождите, Кирилл Петрович, вы же сами сказали, клиенту нужен индивидуальный подход. Так, давай, сворачивайся этот балаган и на склад сегодня там работать будешь. Шалет просто. Короче, пацаны, вот эти дрова, мангал и рыбу. Вон там на кассе оплатите, хорошо? Дальше уже без меня кайфуйте. Кирилл Петрович, ну один день дай мне.